Всем рада, мои милые друзья. Сегодня у нас с вами еще один расклад имболк. Это энергия вашей души, в каком направлении она идет, что будете добиваться, к чему стремиться, что будет помогать вам в течение этого месяца, что нужно изменить в ваших мыслях для того, чтобы успокоиться и спланировать свой успех. Итак, первая карта – это карта вашей мерзлой земли, ваших несбывшихся, нереализованных мечтаний на октябрь. Милые, дорогие козероги, для вас расклад. Это карта энергии вашей души, которая будет помогать вам идти в своем направлении в течение месяца. Это карта помощи извне, что вам даст силы, кто, возможно, это ваши мысли, а возможно, это человек или определенное событие, которое наполнит вас. Это карта Наст. Возможно, сюда не стоит тратить энергию, что-то будет даваться с трудом, но значит, не наступило время. А может быть, тоже произойдет и получится, если мы посмотрим на карту Солнышко. Это самая главная энергия, которая будет путеводной звездой вашей, которая будет давать вам силы. И понимать вы будете, что ради этого действительно стоит двигаться, строить планы, выстраивать надежды, заставлять себя думать и слышать внутреннее намерение. Конечно же, это то, что важно для Вселенной вашей, которая внутри вас. Это ваше достижение октября, которое истинно порадует. И, бывает так, что просто сносит крышу от этой реализации. И это ваша победа. Мусор убираем из мыслей ненужное, меняем отношение к проблеме и освобождаем массу энергии. Для того, чтобы выстраивать новые планы, а это освобожденная земля, и здесь мы будем строить планы с вами на ноябрь. И посмотрим предположительно, какие энергии вашей души будут сопровождать вас в ноябре. Итак, освобожденная земля прошлого месяца или мерзлая земля октября. Карта влюбленные, гармония с самими собой и встреча с партнером. Выстраивание партнерских отношений в бизнесе, в личной жизни. Но прежде всего, конечно же, это гармония с самими собой. Однозначно. И здесь главный план ваш октября – это рост, это развитие, это укрепление, это достижение, потому что это император и императрица. По этой колоде это очень яркие личности. Это встреча с человеком, который вам важен и нужен. Что будет наполнять вас? Пятерка пентаклей. Потому что вы на половине пути. Вы хотите идти к своему успеху. Вы хотите идти туда, где вас ждут. А вы понимаете, что вас там ждут. И вы на половине пути. И вы понимаете, что есть люди, есть партнер, есть определенное пространство деятельности, которое вас поддержит, которое вас укрепит, которое дает вам эмоцию. Вы понимаете, что вы уже что-то сделали в этом направлении. И это будет заставлять вас развиваться. Карта Снег. То, что будет наполнять и давать силы. То, что будет давать энергию, когда растает солнце, а это середина месяца. Взойдет солнышко, это будет зенит. Это то, что вот откроет перспективу. Так вот, карта Снег – это ваши мечты. Это ваша готовность к развитию. Это ваша готовность к деятельности. Это планирование, это мечты, это планы на будущее, это использование ваших возможностей, энергии, которых у вас масса. Ну и, конечно же, это партнерство.
Вы готовы перемещаться, передвигаться, раскрываться и действовать. Вот это очень важно для вас. Во что не нужно пока тратить энергию и то, что дается с трудом. Встреча по вашей судьбе. Вы хотите увидеть определенного партнера, определенного человека, который позволяет вам чувствовать вам так, как вы это когда-то чувствовали в детстве, который раскрывает вашу истинность. Есть намерение встречи и есть предложение о встрече. Вы играете вот эту шахматную партию, и вы понимаете, что это то, что вам нужно. Возможно ли это будет? Давайте посмотрим карту Солнышко. То, что даст вам мощь и силу. То, что выведет из ваших трудностей и даст вам рост. Это карта Отшельник. Фактически это ваша карта, но по этой карте вы все-таки идете в успех. Вы сами для себя ориентир. Вы понимаете, что вы раскрылись, что вы хотите делиться, что вы хотите поделиться той энергией вашей души, которая накоплена. И вы показываете миру, что я хочу это сделать. Я хочу проявить себя в любви и в творчестве, в деятельности какой-то, которая заставляет быть вас прежде всего честным перед самими собой. Вы идете в рассвет, вас слышат, вас понимают, вас принимают. Понимаете, сзади вас вот есть на что опереться, есть свет, к которому вы идете, и вы несете туда свой свет. Но пока в одиночку. Что наполнит вас, что даст вам силы? Вот такая маленькая карта, Паш чаш. Это любовь. Это любовь, это проявление ваших эмоций. Это то чувство светлое, которое зародилось в вашей душе и которое раскрывается. Тут уже вы Паш, вы уже чувствуете, что вы можете любить, вы можете творить, вы можете написать картину вашей жизни, вы можете дать себе шанс, и этот шанс приходит к вам. Вот это маленькое чувство, которое открывает перед вами великие перспективы, наполняет вас. Чувство любви и творчества. И эти чаши с вами, милые козероги, это очень ярко, это очень мощно. Девятка пентаклей. Вы знаете, отпустите чуть в сторону меркантильные свои настрои. Отпустите желание раскрываться, развиваться и получать финансы. Укреплять свой финансовый и материальный потенциал. Он есть. И вы получите этот потенциал. Это проплата извне, это какая-то помощь. Это то, что вам поможет исполнить вашу мечту. И вам Вселенная говорит, вы входите в зону воздействия вот того человека, той фирмы, той возможности, которую вы можете получить извне. Это обеспечит ваш финансовый рост, вашу стабильность, вашу возможность иметь недвижимость, иметь пространство для вашей деятельности, укрепит вас в том, что вы идете правильным путем, но это не должно быть главным в ваших мыслях. Вот это говорит вам Вселенная. Слишком печалитесь вы о своей финансовой стабильности и о том, что вы не все можете позволить себе. Но именно духовная и эмоциональная составляющая октября позволит вам расти, позволит вам получить то, что вы хотите. Именно духовная, эмоциональная и творческая. Посмотрите сюда. Вы находите партнерство, вы находите место, где вы чувствуете себя полноценно рядом с этими партнерами, проявляя свою любовь и занимаясь любимым делом. Именно так, раскрывая себя, уходя от вот, желания получить здесь и сейчас финансовую стабильность, раскрывая себя все-таки потенциально, вы получаете вот ту самую устойчивость и стабильность через четверку жезлов. И вот это уже ощущение, что вы нашли того человека, который наполняет вас, вы нашли то место, где вам успешно и стабильно, вы нашли то, что вам устойчиво, и это стало для вас основой, вас признали, вас оценили, вам дали возможность
По 4 жезлов вы раскрываете себя, вы выходите на сцену вашей жизни. И здесь вы находите поддержку. Прежде всего, любящего вас человека, оценивающего вас полноценный талант. Признание вашего таланта и оценка вас по достоинству приведут к этому росту вашей финансовой стабильности. Вот через раскрытие ваших эмоциональных, духовных и чувственных, потенциальных ваших ноток, вы получаете возможность устойчивости и в вашей деятельности, и в ваших чувствах, и в вашем финансовом росте к ноябрю месяцу. А в течение октября вы идете своим трудным путем, вы ставите задачи, раскрываете себя духовно, находите какую-то деятельность, которой вы давно хотели заниматься. Вы понимаете, что вам приходит партнер по судьбе, вы раскрываете этот свой потенциал, вы получаете возможности финансовые и входите в зону постоянного творческого развития, любви и нахождения, наверное, в каком-то пространстве очень гармоничном вам, милые мои козероги, к ноябрю месяцу, к концу октября. И, конечно же, устойчивость, стабильность, надежность тех людей, которые будут у вас к ноябрю месяцу рядом с вами. Я вас всех очень оберегаю, люблю, рада, что вы со мной. Берегите друг друга, любите себя, раскрывайте свой потенциал и находите именно тех партнеров, которые ваши, которые вам нужны и которые раскрывают вашу внутреннюю сущность и делают вас нужным пространством. Всем пока-пока, всех люблю.